Что такое чечевица? Овощ, линза или птица? Давайте разберемся. Археологи обнаружили чечевицу на Ближнем Востоке при раскопках стоянок людей еще при эпохе неолита. Также упоминания о ней находили в гробницах фараонов Древнего Египта. Представьте, ее знали еще в 2400 году до нашей эры. Во времена царствования Рамзеса II изображено приготовление супа из чечевицы. Ее не только варили, но и толкли в муку, из которой готовили хлеб. А еще чечевичная мука, перетертая со сливочным маслом, прекрасное лекарство от ожогов. А если добавить еще яйцо, это лекарство вылечит вообще любые болезни. Египтяне были уверены, что чечевица делает человека бодрым. Врачи Древнего Рима утверждали, что тот, кто долго ест чечевицу, станет спокойным, терпеливым и невозмутимым человеком. Арабские купцы, отправляясь в путешествие, запасались поджаренной чечевицей, ведь она занимала немного места, но была чрезвычайно сытной. Чечевица вырастила ни одного богатыря, ведь она так богата белком. Раньше богатыри ели супы и каши из нее. Сейчас люди придумали чечевичный шоколад и конфеты. Теперь каждый ребенок, кушая эти конфеты и шоколад, сможет стать немного Добрыней Никитичем. Чечевица бывает красная, желтая, оранжевая, зеленая и коричневая. Вкус тоже настолько разнообразный, что сложно передать. В начале 20 века Россия была самым крупным поставщиком чечевицы в мире. Только представьте, пароходы и поезда доставляли в разные страны мира 4 миллиарда пудов русской чечевицы. Это первенство сейчас перешло в Индию. Новый год Италия, Бразилия, Германия и Чехия начинают именно с блюд из чечевицы. Еще бы! Это же символ долголетия и здоровья. Из этой волшебной крупы готовят даже котлеты. Этот волшебный продукт сделает здоровыми и красивыми ваши волосы, ногти, зубы и кожу, укрепит нервную систему, улучшит кровь и вообще, тот, кто ест этот продукт, никогда не узнает, что такое старость. Чечевица относится к тем растениям, которые не накапливают в себе токсин, поэтому очень полезны для детей. А взрослые, которые ее очень любят, всегда находятся в хорошем настроении. Есть красная птица, и имя ее – чечевица. Те, кто ее не знает, называют красным воробьем. Но теперь вы знаете, как правильно назвать эту очень красивую птичку, и никогда не перепутаете ее с воробьем. Оптические линзы по форме напоминают чечевицу. Отсюда и пошло такое ошибочное название, ведь по латыни чечевица – lens. Теперь фактически вы знаете, что каждую линзу можно назвать чечевицей. Как вы думаете, чечевица – это линза, овощ или птица? Для каждого человека это разное, но выбор, конечно же, за вами.